Если друг твой в словесном споре мог обиду тебе нанести, это горько, но это не горе. Ты потом ему все же прости. В жизни всякое может случиться, и коль дружба у вас крепка, из-за глупого пустяка, ты не дай ей зазря разбиться. Если ты с любимой в ссоре, а тоска по ней горяча, это тоже еще не горе, не спеши, не руби с плеча. Пусть не ты явился причиной той размолвки и резких слов. Встань над ссорою, будь мужчиной, это все же твоя любовь. В жизни всякое может случиться, и коль ваша любовь крепка, из-за глупого пустяка ты не должен ей дать разбиться. И чтоб после себя не корить в том, что сделал кому-то больно, лучше добрым на свете быть. Злого в мире и так довольно. Но в одном лишь не уступай. На разрыв иди, на разлуку. Только подлости не прощай. И предательства не прощай. Никому, ни любимой, ни другу.